Мини-баскетбол в странах Европы, Италии, Испании, которые были представлены презентацией этих федераций на семинаре. Это структура со своим президентом, со своим оргкомитетом, с множеством инструкторов школьного мини-баскетбола по всей стране. Это отдельный мир со своей философией, педагогикой и со своими правилами как игры, так и жизни. Какая самая основная задача мини-баскетбола? мотивировать детей к занятиям баскетболом не на один год, не на один сезон, а на всю жизнь. Дети могут не помнить каких-то своих спортивных результатов, но положительные эмоции, которые они приобретают в занятиях мини-баскетболом, они остаются в их памяти на всю жизнь, в принципе. Вот. Ну и, конечно, тренеры мини-баскетбола должны учитывать возрастные особенности детей. И игра ведется по упрощенным правилам, то есть до 10 лет это опущенное кольцо до 2 метра 60 сантиметров и мяч другого размера, номер 5. С 12, до 12 лет это уже кольцо поднимается до 3 метров 5 сантиметров. Но дети играют немножко по другим правилам, чтобы эти правила направлены на то, чтобы сыграли все игроки. То есть 5 минут играет одна пятерка, 5 минут другая, потом дети меняются. Мини-баскетбол у нас в Украине развит, к сожалению, не так хорошо, как хотелось бы. Многие тренеры начинают у нас делать набор только в 10 лет. То есть к этому возрасту уже в европейских странах дети занимаются даже в некоторых странах с детского садика. То есть к 10 годам, к 9 они уже получают какой-то набор и технических навыков, и тактических. И что самое главное, они уже включается в командную работу, то есть они уже имеют представление, что такое баскетбол. И тренер спортивной школы, придя в такую секцию, он уже может сделать набор на качественно на другом уровне. <coughs> то есть он видит уже, какие дети способны к баскетболу, какие овладевают баскетболом, а какие это может быть, на первый взгляд, дети перспективные, у них способности к этому делу меньше. Это был один, второй из четырех семинаров, которые планирует провести ФИБА Европа, посвященный мини-баскетболу и баскетболу детей до 14 лет. Программа была очень насыщенной, то есть в первый день было три лекции и две тренировки мы просмотрели. Вот во второй день также две тренировки тренеров. И были темы разнообразные, начиная от психологии, системы функционирования медибаскетбола в странах и заканчивая методикой и, трениров... и непосредственно тренировками практическими в спортивном зале. <реком> Из чего складывался еще так, ну, семинар, да? там, типа, сколько он тревал, там? Продолжался полтора дня, 22 октября целый день мы работали, и 23 до обеда. Вот, и открыл семинар профессор Леонского университета психопедагогики и психологии Хосе Мария Гусета. Вот это была лекция, которая произвела впечатление, я думаю, на всех присутствующих в зале. Вот лекция по педагогике и психологии мини-баскетбола. И мы надеемся, вот придут материалы из ФИБА Европа, которые ну, писались на этом семинаре, и мы обязательно эту лекцию выложим на сайте, чтобы наши все тренеры могли посмотреть этот прекрасный материал. У нас в Украине практически мини-баскетбола, так как это практикуется в Европе, просто этой системы у нас пока что не существует. Вот, потому что это, э, в Европе э, идет большая государственная поддержка. Никакая общественная организация ну, не сможет э, потянуть такую нагрузку, как, к примеру, финансирование учителей всех школ Украины, чтобы они проводили секции баскетбола на начальном этапе, или даже в детских садиках, как это происходит в Испании, чтобы они занимались, чтобы они занимались были уроки баскетбола, вот, и обеспечить всю Украину мечами баскетбольными и оборудованием тоже, к сожалению, ну, ни одна общественная организация этого сделать не сможет. Мы имели беседы. С представителями некоторых федераций консультировались с ним. Мы хотим вот провести в планах у нас фестиваль мини-баскетбола будет весной в начале лета этого года. Вот. И мы просили консультативной помощи сравнивать нашу модель развития и европейскую это будет не совсем правильно. Нам нужно идти наверное, каким-то своим путем, но брать опыт у стран Европы. Обязательно будет представлена Украина на следующих семинарах, вот, потому что это огромный опыт и практический, и теоретический, и дает много поводов к размышлению и дальнейших и какие-то мы уже видим какие-то конкретные направления нашей работы и дальнейшие шаги по развитию мини-баскетбола на стране. В Европе мини-баскет развивается уже достаточно давно и в большинстве европейских стран такая тенденция, что мини-баскет составляет основу, основу той пирамиды, на которой, на которой строится дальнейшее развитие баскетбола. То есть э, делается упор на массовость, на привлечение детей именно к баскетболу, э, на развитие, э, скажем так, баскетбола уже с юных, э, с юных лет, начиная с младшего школьного возраста. И потом впоследствии уже, скажем так, э, э, упрощается, упрощается качественный и количественный отбор. Для, для дальнейших молодежных, юношеских, кадетских сборных и, и национальных сборных. Большинство европейских программ, они, они похожи друг на друга. То есть во всех, во всех европейских странах, где мини-баскет развивается достаточно активно, все, скажем так, сходятся на том, что отбор, отбор для мини-баскетбола нужно, нужно делать в возрасте 5-6 лет проводить занятия в школах, в школах, в общеобразовательных школах. Занятия эти проводят учителя физкультуры по, по определенным программам, которые есть в каждой европейской стране. И потом уже впоследствии они при активном участии тренеров из ДЮ США уже в дальнейшем они скажем так, осуществляют отбор для отбор этих детей для тренировок в детско-юношеских спортивных школах. И во всех европейских странах, конечно же, это происходит при активной государственной поддержке. То есть финансовая, материально-техническая база школ, инвентарь, то есть все, все, материальные, все материальные вопросы, они активно, активно поддерживаются государством. То есть это все происходит на государственном уровне, поддержка мини-баскета. Есть э, тренеры, есть тренеры есть, э, скажем так, методисты, которые э, по специальной, по, э, по специальной программе про, э, проводят э, курс лекций, и происходит так называемое лицензирование тренеров, э, инструкторов по мини-баскету, которые работают вот именно в школах, потому что там совершенно другая специфика, там деятельность э, направлена на привлечение детей, э, направлена на то, что э, чтобы дети получали удовольствие, на то, чтобы привить им любовь к баскетболу привить командный дух, общение, развлечения различными конкурсами, фестивалями, эстафетами. То есть там в мини-баскете направление, вся эта деятельность направлена вот на акцент делается вот на это, а не на получение результата на что, к сожалению, у нас в основном большинство, большинство, тренеров, большинство тренеров интересует результат. А в этом возрасте это, скажем так, одно из, один из основных негативных факторов, который влияет на развитие мини-баскета и на, вообще в целом на развитие, на развитие баскетбола. Вся информация, которая нами была получена на семинаре, то есть порядка ну, 70-80% лекций и практических занятий были посвящены методикам обучения. Да? То есть вся эта информация будет, скажем так, э от, отформатировано, да, и ФИБА Европа на каждую на каждую национальную федерацию, которая представители, которые принимали участие в этом семинаре, ФИБА Европа отправляет все эти диски и все методические материалы, которые которые были представлены на этом семинаре. И мы, естественно, в свою очередь с удовольствием представим их для для того, чтобы можно было все тренеры по мини-баскетболу мини смогли воспользоваться этой информацией и, скажем так, применить ее в своей практической деятельности. Семинар был и организован, и проведен на высочайшем уровне, то есть что, в принципе, характерно для большинства семинаров и мероприятий, проводимых ФИБА Европа. Польза, польза от этого семинара огромная, потому что когда ты читаешь какие-то книги или или смотришь там какие-то фильмы какой-то методический материал, да, то есть это одно. А когда ты пропитываешься атмосферой этого, этого семинара или же какого-то другого мероприятия, это совершенно другое. И самое главное, что есть материалы, которые которые у нас будут в скором будущем, да, которые пришлет ФИБА Европа. Есть Скажем так, самое главное, что практическая польза от этого семинара очень большая. То есть, и я бы хотел пожелать каждому нашему тренеру, который работает с мини-баскетбольными командами, посетить такой семинар, и после которого вот восприятие и скажем так, оценка, переоценка, переоценка ценностей происходит очень-очень большая.